Итак, всем доброго времени суток. Сегодня я расскажу, как настроить систему сигнализации КДА. В прошлом видеоуроке я рассказывал о системе сигнализации СУ. Ее вы сможете посмотреть по ссылке в описании. Итак, у меня есть здесь тестовый маршрут, который я строил в прошлой сессии. Если кому интересно, можете посмотреть. Так, для начала убавлю настройки прорисовки, дабы сильно не грузить компьютер. Так, первым делом мы вбиваем... Нет, не так. Мы открываем вкладку пути и выбираем вкладку объекта пути. Здесь мы вбиваем КДА на английском. И вот нам открывается список светофоров данной сигнализации. Начнем, пожалуй, с входных светофоров. Входных светофоров тут несколько. Есть такой. Так, значит, есть вот такой светофор. Прошу прощения, если иногда будет звук пропадать. Бывает такое с трензом. Есть светофор пятилинзовый с пригласительным и маршрутным указателем. И есть просто пятилинзовый. Такой вот. Но я буду использовать с маршрутным указателем, дабы потом его тоже поднастроить. Перейдем в настройки светофора. Система автоблокировки есть трехзначная, четырехзначная. Я использую трехзначную. То есть это красный, желтый и зеленый. Обозначение. Допустим, это будет у нас нечетное направление. Назовем его N. Теперь нам необходимо выбрать первую входную стрелку. Сейчас вон она. 160, и она у нас идет на отклонение вправо. То есть она вправо путь уходит от нее. На одну сторону главного пути укажите стрелку. То есть вот это вот. Короче, отклонение по стрелке можно не трогать и оставить на одну сторону от главного пути. Указываем стрелку. Вот она. Ограничение скорости на отклонение. То есть, если у вас будет при входе поезд отклоняться вправо, то у него будет ограничение скорости 25, 40, 50, 70, 80 и без ограничения. Я поставлю, пожалуй, 40. Так, я поставлю 40. Еще есть, пропустила режим светофора. Поездной, пригласительный. Вот. Настройку маршрутного указателя расскажу попозже. Так, только заранее, пожалуй, пропишу пути. Допустим, будет 1. Просто сразу пропишу, чтобы потом не лазить в настройки. Так, с этой стороны у нас все. Настроим таким же образом с другой стороны. Входные светофоры по регламенту должны быть за 50 метров от первой входной стрелки. Ну, вроде как. Значит, этот у нас уже четный. Первая стрелка у нас на отклонение вправо. Стрелка у нас 146. Ну и тоже 40 км в час выставим. То же самое вбиваем. Тут название это... Ладно, чуть-чуть попозже расскажу. А то неудобно получится. Так. Все, входные светофоры у нас настроены. Теперь нам необходимо настроить выходные светофоры. Выходные есть мачтовые, типа такого, и такой же пятилинзовый. И есть выходные карликовые. Вот такие вот. Значит, в чем суть?
Мачтовый светофор ставится на том пути, который выходит сразу в перегон. То есть никуда по стрелкам он нет. Итак, еще раз скажу, а то тренд что-то подвис. Бывает с ним. Итак, мачтовые светофоры ставятся на пути, который уходит сразу в перегон, без отклонения по стрелкам, а карликовые ставятся на боковых путях. Так, на этот у нас тогда тоже карликовый получается. Так как это у нас нечетное, мы ставим N2 название. Стрелка на отклонение, ну тут я не совсем понимаю, с какой стороны ее, скажем так, с какой стороны отсчитывать. То есть получается со входа в станцию ее отсчитывать на отклонение. Тогда да, тогда она получается на отклонение влево и номер стрелки 152. В этом пункте я не совсем разобрался. Скорость на отклонение, ну тоже 40 выставим, фиг с ним. Так, мачтовый. N3. В мачте у нас тут нечего настраивать, по сути дела. И карликовый. У нас N4 будет. На отклонение вправо. Не вижу отсюда какая там стрелка-то. Линейка ты все портишь. 146. 146. Ну и тоже 40 выставим. Так. Да, вот все. Так, если это у нас N2. Тут таким же образом выставляем светофора. Сюда я поставлю, пожалуй, выходной пятилинзовый. Да, не дружит тренд с бандикамом. Вообще фатально. Будет он у нас что-то. Не знаю почему, но просто иногда вот FPS останавливается. И все. А потом, когда смотришь это видео... Так, сейчас, секундочку, 160. Когда смотришь это видео, там раз и голос пропал, и приходится перезаписывать иногда. Безобразничает он, короче. Так, пятилинзовый. Нос Чем3. Этот тоже нам предлагает стрелку, но поскольку у нас никуда он не отклонялся, поэтому мы не указываем. Так, Чем3. Чем4. На отклонение у нас влево 158. Тоже 40. Все, собственно, на станции с светофорами мы закончили. Теперь вернемся немного назад к маркерам пути. Значит, здесь есть такая штука, называется... где он? Маркер, ты где? Вот он. Называется маркер пути. Мы его выставляем на путях. Это значительно облегчает когда жизнь. Нет, не то. Это не то. Что такое-то? Где этот маркер-то? Где он? Так, это все входные. Что я не могу найти этот маркер. Либо это он и есть. Фиг его знает. Ладно, предположим, что это и есть маркер. Потом в процессе покатушек проверим это дело. Значит, называется он КДА маршрут маркер. И то название, которое мы писали в светофоре, где был номер пути, то есть мы писали путь 1, название такое-то, путь 2, название такое-то, мы это же дело пишем здесь, то есть P1, P2 и P3. Так.
И с этой же стороны делаем то же самое. Выставляем маркеры. Маркеры все выставляются после стрелок, после всех стрелок. Так, значит, это у нас P1. И называть их одинаково дважды нельзя. Вот у нас PP1. Потом в светофоре перезапишем. PP2. Если вы слышите посторонний шум, это я снимаю на ноутбуке, и поэтому такие дела. Так, и тут тоже перезапишем. Вот у нас PP1, PP2 и PP3. Вот так-то вот. Да, это оказался маркер. В чем плюс системы GDA? В том, что она уже тебе в редакторе. В чем плюс системы GDA? В том, что она тебе уже в редакторе отображает работу сигналки. То есть, вот, допустим, мы выставили все маркеры, он мне уже показывает, что, куда поедет. Допустим, здесь я сейчас переключу стрелки, он хоп на третий, хоп на второй. Так, теперь у нас проходные светофоры. Проходной светофор тут один, разнообразия тут нету. Настроить его только одно значение. Допустим, первый. И этот у нас будет второй. Я, честно говоря, не очень разбираюсь, как их обозначать. Да ладно, фиг с ними. Так. Вот таким же образом расставляем входные. Так. Стоять. Вот у нас был четный. Значит, этот у нас будет нечетный. Я уже буду это делать побыстрее. Так, 140 вправо. Если возникнут какие-то вопросы, то пишите их в комментарии. Так, еще раз, если возникнут какие-то вопросы, пишите их в комментарии. Обязательно отвечу на них. М2 и М3. Вот так. Вроде бы все. Так. Так, тут еще у нас тупиковый путь будет, но о нем чуть попозже. Так. Тут. Вот у нас Ч2. Так, а сюда мы ставим карликовый. Ч3. Стрелка на отклонение вправо. Рулетка, ты все портишь опять. 140. Так. 25. Так, там. Он у нас уже сразу открылся. Хотя я не понимаю, почему. Вот 4 значения не ставил блокировку. Точно, это шел входной. Вот. Почему я использую сигнализацию SU, а не Z7? Или не какую-то другую? Во-первых, потому что в Z7 у меня не работает main контроллер. Это все. Если он не работает, то Z7 бесполезно. Еще, на мой взгляд, SU проще в системе маршрутизации, чем Z7. Когда я не использую, потому что, во-первых, слишком просто. Вот эта вот кривоватость, она немного выводит. То есть, допустим, если мы наберем... Нет, не на русском мы наберем это. SU. Вот, пожалуйста. Просто сравните. Куда ты убежал? Куда ты убежал? Светофор, вернись.
Ты не туда, дури. Ладно, проще его будет снова поставить. Просто вот сами сравните и все поймете. У меня нет комментариев. Сигнализация КДА, она больше для тех, кто недавно занимается картостроением. Вот. Такие пироги. Так, если эти у нас были четные, то там будет нечетные. То есть, соответственно, ставим сюда, сюда и вот сюда. Вот так-то вот. Будет у нас 2. Так, отклонение влево. 114 у нас. 114. Так, это у нас будет N3. И это у нас будет N4. Так, не вижу ни черта. Отклонение влево на 92 стрелке. Вот так, это вот так. Такая тут вправо поставил. Вот. Так. Теперь с другой стороны. Так, с другой стороны поставим входной. Прям вот не любит Тренди Бандикам. Все время на 22 FPS заедает и все тут не хочет. Так, у нас отклонение влево. Так, стрелка у нас там 92. 92. Вот так. 1, 2. Так. Так, ну пусть 40 будет. Так, теперь расставляем маркеры. Допустим, вот это вот у нас будет первый путь. Вот это второй, вот это третий. Так. 1, 2 и третий. Ну, давай. Вот так. Теперь с другой стороны. С другой стороны, пожалуй, тут вот расставлю. Если что, отменить действие клавиша Ctrl-Z. То есть, допустим, если вы что-то туда поставили, нажали Ctrl-Z и все нахуй. Так, нет, там просто M1 и M2. Так, теперь у нас следующим номером нашей программы это маневровые светофоры. Так. Где он тут родной? Итак, вот он нашелся. В игре есть два вида маневровых светофоров. Это мачтовые и куда же без карликовых-то. Вот он. Значит, мачтовые ставятся при выезде с подъездных путей, а карликовые на самой станции. Вот, то есть сюда мы ставим карликовый, сюда карликовый, повернись. И сюда карликовый. В принципе, вот здесь вот их вот этот вот светофор конкретно и вот этот вот не обязательно ставить. Я надеюсь, у меня немножко там показывается. То есть вот этот справа и вон тот слева. Их не обязательно ставить, но однако я их ставлю. Пишем сюда, допустим, M1 и ставим вот здесь маневровый. Запрещающий сигнал можно выбрать синий или красный. И ограничение маневровой скорости 15, 25, 40, 60 и без ограничения. Оставлю 25, стандартная. M2 маневровый.
Ну, конечно, в локомотивном депо там ставятся другие ограничения по скорости, там 15 км в час. Вот. Вы же не будете носиться по электровозному или тепловозному депо со скоростью там 60. Вот. Так, все. В системе КДА не обязательно ставить в конце светофор. Тут он считает вот этот тупик за светофор. Так, еще раз. То есть вам не надо ставить сюда маневровые светофоры. Он считает тупик за маневровый светофор. Вот. Так, короче, так получилось, что на самом последнем моменте записи трейн скрашнулся, как он это любит делать весьма часто. Ну, в принципе, основное я там записал. Настройка всех остальных светофоров точно такая же была. То есть настраиваются они все точно так же. По одной и той же схеме, как и самые первые. Так. Собственно, давайте прокатимся по всему чуду. Пожалуй, заедем вот на этот путь. Так, пока стрелку закроем. Переключись. Переключись. Во, все. Бывает иногда с ними. Так. Вернемся к нашему локомотивчику. Я сейчас пока покатаюсь не из кабины, потому что делать там особо нечего. Так, пожалуй, беру даже все вот это дело. Дабы ILSN сейчас бесполезно. Как мы видим, даже стрелку беру. Как мы видим, светофор у нас работает, показывает то, что мы на третий путь прибываем. То есть получается, по идее, он туда, если я не ошибаюсь. Все, светофор проехал, загорелся красный. Выходной у нас светофор красный, потому что у нас не переключена вот эта стрелка и не переключена. И вот эту стрелку мы не переключили. Сейчас зверски нарушу правила Трейнза. Значит, из-за того, что у меня вот здесь вот стрелка, вот такая вот бяка получилась, ее надо было настроить, он у меня горит красный. То есть, если я, допустим, вот видите, ничего не меняется. Стой, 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 зараза. Нет, не смей на красный ехать. Ай-яй-яй. Все, нет мне прощения. На красный проехал. Ай-яй-яй. Потерял я этот фигов локомотив из вида. Я что-то думал, что он туда прибудет. Все, кошмар. На красный проехал. Так. Во всем стрелка виновата. Тут все нормально. Бывает, заговорился просто. Допустим, что никто ничего не видел. Все, едем. Так, едем дальше. Кстати, возможно, по этой же причине у меня в прошлой записи не работала сигнал КСУ. Но мне потом дальше отказалось с выходные открывать из-за этих стрел дурацких. Кому интересно, локомотив ЧМ3 3172. Так. Проходной у нас зеленый. Еще бы эти самолеты не летали. Было бы вообще супер. Кабина достаточно проработана. Самый класс — это упрощенка. Вот уже 2 желтых горит, потому как мы идем на отклонение. Так.
Сейчас мы там перед маневром не остановимся. Ну, на них. Так. И надо будет сменить приоритет у поезда. Сейчас даже поближе подъеду. Так, какая у нас там скорость? 20. Так. Так, еще пока едем, хочу сказать, что в ближайшее время на канале будет стрим. Будет он тогда, когда я разберусь с OBS-ом. Он у меня фатально не хочет Trains запускать, не нравится он ему. Ну, то есть, когда начинается трансляция, там просто черный экран. Скорее всего, придется играть в окне и записывать из окна. Так. Все. Значит, стрелка у нас стоит на отклонение туда. Здесь мы тоже перейдем. Он раз, открылся. Если туда переведем, тоже откроется. Я, пожалуй, заеду в тупик. То есть так все работает. Заеду в тупик и там закончу все это дело. Так. Тетя, ты что говоришь, тут тупик? Куда ж мы отправимся-то? И еще одну деталь забыл упомянуть. Мы на светофорах устанавливали ограничения на маневровых. Вот оно, пожалуйста. Собственно говоря, на этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, подписывайтесь на группу ВКонтакте vk.com/trends2016. Пишите, какие видеоуроки вы бы хотели увидеть. Ну, в принципе, все.